Як бути щасливою дружиною, як привабити потрібного чоловіка. Всі ці питання хвилюють зараз наших жінок. І у нас в студії дві прекрасні жінки, які познайомлять нас з тим, що ж таке бути гарною щасливою дружиною. У нас в гостях Анастасия Гаврина, автор и организатор проекта «Вайф» и Катерина Рыбальченко, тренер проекта и коуч. Рада вас видеть в нашей студии. Мы вас видеть. Скажите, на что направлен проект «Вайф», какая его основная мета? Вы знаете, наверное, для того, чтобы реализовать себя, чтобы девушки могли себя найти прежде всего. И, конечно же, научиться, как правильно разговаривать с мужчиной, как вести себя с мужчиной, ну и основной, наверное, момент, как удачно выйти замуж. Скажите, это конкурс, я знаю, так? И как девчата, у чему они будут змагаться между собой? Я думаю, что прежде всего они будут соревноваться сама с собой, каждая из девочек, для того, чтобы понять, чего она достойна, и если вот она поймет суть, она выиграет сама для себя. Можна розказати трошечки про цей проект. Я знаю, що він не тільки в Одесі проходить зараз, а будет проходити ще в деяких містах про суть, про то, что чеканят. А, да, было принято решение дать возможность и со всеми обстоятельствами, которые сейчас происходят, возможность поучаствовать всем. А, поэтому было принято решение мало того, что мы стационарно в Одессе проводим, и данный как бы проект включает в себя немножко больше возможностей, но точно также дать возможность девушкам из других городов на таких же условиях позже принять участие в конкурсе и быть участниками фестиваля через три месяца. И мы проводим этот курс онлайн. Мы привлекаем тренеров, которые будут точно так же обучать онлайн, давать информацию. И девочки смогут потом как бы приехать в конце весны и показать, каких результатов они достигли. А сейчас есть уже 60 участниц, так? Или трошки больше? Я таку інформацію вже. Трошки менше. Насамперед дуже багато і нагородніх заявок, і одісідів є, є, які за границей русскоязычные, язичний, українськоязичний, які хочуть прийняти участь і от вони вже підготовлені до початку. Скажіть, як наші глядачі можуть вплинути на результат конкурсу? Я знаю, що це онлайн буде щось проходити, так, можна буде голосувати. Да, будет также в интернет-версии, мы будем показывать, как девочки развиваются, как они изменяются на сайте. И можно будет оставить отзыв, также будет там фотоконкурс, где можно будет проголосовать за ту участницу, которая больше всего импонирует зрителям. Девчата, скажите, что на вашу думку счастлива наречена? Какой она потрібна, ну, як, яку вона повинна быть, чтобы стать еще счастливой дружиной? как вы уважаете? Ну, в первую очередь, есть такая тенденция в современном мире. Очень многие люди, не только женщины, но и мужчины, живут по определению до точки. Закончила школу, точка. Закончила институт, точка. Вышла замуж, точка. Родила детей, точка. А что дальше? И вот именно этот проект направлен на то, чтобы женщины понимали, для чего брак что вообще она будет делать в этом браке, Потому что выйти замуж, как всегда, учила меня моя мама: замужем не напасть, либо замужем не пропасть. Вот. И здесь проект нацелен не, не только на то, что вот мы вышли замуж, и на этом мы с вами прощаемся дальше, как бы нас не волнует. Да? Тут еще очень важный момент того, что мы подключили сразу с трех сторон: с девочками работают психологи, которые отрабатывают прошлое, а с девочками работают тренера, которые дают настоящим, и с девочками работают коучи которые работают на видении будущего. Очень важно в, вот так вот в комплексе все это собрать, потому что в любом случае вы будете доходить до определенной точки, ваш эмоциональный мозг будет срабатывать на определенный опыт прошлого, и, скорее всего, действия дальнейшие будут точно такие, как были до этого. Поэтому очень важно Понимать вот на всех процессах, на всем вот этом вот пути, да. И вместе с тем понимать, а что я буду делать замужем, а для чего я иду, за, а для чего мне вообще замуж? А может быть, это мамин стереотип. Угу. А, а ваша думка, Настя? Кто такая счастлива Нароченна? Я кому же счастливой счастливую жинку и счастливой дружиной? На самом деле, каждая девушка должна для себя решить, как она представляет свое видение. Я, ну, то есть я не подвержена вот этим стереотипам, о том, о чем говорила Катя. Моя семья очень дружная, любящая, и я хотела бы этим опытом поделиться точно так же с девушками. Потому что многие девчонки, которые приходят в проект, они приходят, как правило, ну, как они говорили на кастинге, что у них проблемы там по бизнесу, еще с фигурой. Но когда мы начинаем копать глубже, это в отношениях. И вот им нужно разобраться в себе, почему вот они несчастливы, и мы вот будем им помогать. Які питання повинна ставити собі дівчина перед тим, як шукати собі чоловіка? Как вы уважаете? Это между коуча, звичайно, питание. ну, наверное, первый вопрос, а чего я хочу. А чего я хочу, а потом уже, конечно, а, а что я из себя представляю? Да, потому что, ну, как бы, если у вас нету на фотографии королевской семьи, то вряд ли вы принцесса. <свят> Поэтому тут такой момент, что надо, надо, надо понимать: я могу вот это, но и тут же есть еще момент, а что я готова отдать. Я хочу получать, но что я готова отдавать в этих отношениях? Так, это основные вопросы. как вы уважаете? Ну, я, в принципі, з Каті согласна, воно в цьому проєкті і участвує. Скажіть, все ж таки, які б напрямки розвитку ви б запропонували дівчині, яка бажає стати більш затребуваною е, у цій сфері? Вона розуміє, що в неї є якісь все ж таки таланти, якісь особливі риси характеру, але щось. Не виходить, щось не вистачає, потрібний чоловік не зустрічається, заміж вона досі не вийшла. І вона думає, щось, щось зі мною не так, мені, мабуть, потрібно щось змінити в собі. Що б ви порекомендували? Які знання необхідні жінці? Може, в першу чергу, рамки трохи розширити. и дать возможность своему потребному человеку иметь mm -hmm. какие-то свои нюансы вот и может быть тогда как бы да не всегда э, вот это вот стремление к перфекционизму я буду еще лучше я буду еще больше знать я буду, это горе от ума очень часто доводит до этого да надо понимать что э, когда люди встречаются почему происходит момент разочарования люди встречаются и видят какую-то идеальную картинку вот это мужчина моей мечты я вот тут увидела у него три каких-то вот момента и это явно мужчина моей мечты а потом получается что это все все всего три момента, которые у него в принципе есть, все, что связывает его с тем образом, который она составила. Mm -hmm. да? И тогда уже начинаются какие-то вот такие вот моменты, начинает момент разочарования. Если бы люди изначально понимали, что нет идеальных, э, у меня есть нюансы, и я позволяю тебе иметь какие-то нюансы. А, то есть тогда, бы, мне кажется, еще вот, Настя, вот ты как думаешь по этому поводу? Ну, я прежде всего девушкам советую разобраться немножко в себе, что они хотят и как они представляют. И выйти в реальный свет, снять розовые очки. И никогда в жизни не пытаться переделать мужчину. Вот то, о чем говорит Катя, что, ну, когда они вот Старими стереотипами пытаются войти в нову жизнь і пытаясь изменить, Ну ні к хорошему это, как правило не приводит. я так розумію, що до вас приходять саме жінки, які готові до змін самі, до кардинальних можливо змін. Тож які знання їм потрібно отримати найчастіше? Ну ми можемо сказати те, які знання ми пропонуємо. да, в первую очередь мы предлагаем начать с работы с диетологом и личным тренером в спортзале, потому что женщина – это энергия, Наше здоровье, извините, больные женщины, они вряд ли кому-то нужны. Вот. Поэтому мы, мы за здоровье, в первую очередь. Есть курс, направленный на развитие сексуальности. И в этом курсе, да, этот курс, между прочим, читают два прекрасных тренера мужчины. Потому что никто на самом деле, наверное, лучше не расскажет, как это выглядит со стороны, как мужчина, да, и больше советов не даст. Есть курс ораторского мастерства есть курс риторики дефиле да. очень много информации относительно того как как развиваться что делать как искать себя где есть возможность себя реализовывать то есть делаем на, на данном этапе мы до сих пор работаем над проектом и пытаемся сделать его максимально максим, максимальном комплексе максимально дать знания которые необходимы забыла о самом главном курсе кулинарии. А, да. И да. у нас будет очень много тренировок делиться, именно мужчины что-то да. Ну, просто я считаю, что прежде всего девушка должна вдохновлять собой мужчину. Это из опыта. Вот пока не вдохновляешь, мужчина не будет не стремиться. И букеты не самое главное в отношениях. Скажите, а якщо все-таки казати про те, что есть а, такой стереотип, что шлюп Коли договорились, вин трошечки э, мецнишее, чем коли это про кохание, лишье про кохание. Люблю что, этот что вопрос и люблю этот вопрос на самом деле и могу ответить на него так: почему, когда люди заходят в бизнес, они составляют контракт, они садятся и договариваются, как будет, если возникнет какая-то ситуация, какие условия? Почему, когда люди заходят в долгосрочные взаимоотношения, они не могут начать с того, что сесть и признаться друг другу. У меня есть вот такое вот. У меня есть вот такие вот нюансы. Я эмоциональный, я амбициозный. Я могу вот здесь вот себе это позволить, а здесь вот это. Ты готова к этому? То есть, э, ведь это жизнь, это коммуникация. Они везде остаются абсолютно одинаковыми. Люди почему-то вот, они надеются, что что-то разовьется как-то где-то дальше и будет вот именно вот в таком вот ключе. А части потом происходит только разочарование. Да? То есть как бы научить людей коммуницировать, потому что получилось так, что слишком динамично бежит время, и стереотипы, которые привиты нам нашими мамами, они уже не работают. Ну, помытый пол и сваренный борщ – это, ну, такое… Галочка. Ну да, галочка это само собой разумеющееся, да и без борща тоже можно жить. Ну то есть сейчас уже все возможно делать так, что как бы борщ можно тоже поесть, не в, не в борще, да, а вот остаться той, той музой, остаться тем человеком для мужчины, который просыпается, смотрит на соседнюю подушку и он рад тебя видеть первое, что он видит с утра. На самом деле это тяжелый труд, это ежедневный тяжелый труд. Отношения в любом случае это труд. Труд с двух сторон. Дякую вам. Послушаем, что нам скажет наш глядач, я кидаю, Вы в прямом Алло. эфире. Алло, доброе утро. У меня угу. уже, знаете, довольно-таки солидный супружеский стаж, 24-й год пошел. И у меня тоже стоял вопрос, как выйти замуж. И э, я купила книгу, книгу. Я всегда люблю все по книгам делать. И 24 года тому назад я купила книгу, как выйти замуж, американская. Вы, не, к сожалению, сейчас не помню эту девушку, которая написала. Но она для меня оказалась Библией. Э, дело в том, что она вот э, все, что вы говорите, оно как бы правильно имеет место быть. Но в той книге написано о том, какой тебе мужчина нужен. И там пошагово написано, какие вопросы необходимо задавать мужчине при встрече, парню, и какие ты ответы должна получить. И если ты не получаешь этих ответов, в все вот такие прекрасные девушки, ее старания ни к чему не приведут. И вы знаете, акцент сделан на то, что вот, э, вот у нас все-таки какая-то, знаете, больше... Э, вот идет еще со Средневековья о том, что мужчина всегда прав. А на Западе любую возьмите журнал, даже как выращивать цветы в горшочках, так там написано о том, каков мужчина должен быть для того, чтобы понравиться девушке. Как он должен стараться, как он должен выглядеть, что он должен говорить и как он должен себя вести. Поэтому очень хотелось бы, вот сколько я слушала бы, вот так, такой книги я больше нигде не покупала, то есть вернее не видела даже, потому что я бы купила, она очень психологически правильная. Какой мужчина нужен и стоят ли все твои душевные качества, красавица, ты умница, я не знаю, на кого ты тратишь время. Понимаете? И это все нужно тратить на того мужчину, кто этого заслуживает. Но ну, это на мой взгляд. Спасибо вам большое. Спасибо. И дякую вам за вашу думку. Я Да, очень все правильно, отлично. Вообще сказано, действительно. Почему-то девушки боятся спрашивать мужчин, хотя всегда их об этом, как бы, им их этому учат. Да? Не бойся задать пять вопросов, согласно которым ты поймешь, о чем говорит вообще человек. Все это есть, все это действует, но мы же хотим понравиться. А когда хочется понравиться, вопросов не задают. Ну <свят> на каком этапе потребно <свят> Да на первом Да питание. на первом свидании достаточно трех вопросов для того, чтобы понять, как бы совпадают вообще видение жизни человека э, с твоим или нет. И если они не совпадают, не стоит себя уговаривать о том, что завтра он изменится. Э, это то, о чем я говорила буквально пять минут назад. Э, девушка видит какое-то качество в мужчине. Э, э, мужчины сейчас очень много понимают, они очень много тренингов посещают, отлично работает э, НЛП в этом вопросе, да. И мужчина, который разбирается, что такое женщины для него вообще в принципе не существует проблемы очень быстро и четко вот так вот в точку попасть да и вот она видит о ну, это же вот в моей картинке тут пункт номер один, э, проходит месяц, э, а пункт номер один и больше ни, ни, ничего не совпадает. Но она думает, ну еще через месяц обязательно все это появится. А, а может это я... любовь? А, а может это любовь? Mm. Да, никто же не раз знает, что такое любовь. Может это любовь? И потом это затягивается, рождаются дети, моменты накапливаются, поэтому не бойтесь. Да, статистика говорит, я недавно об этом, кстати, был какой-то вопрос, статистика говорит о том, что сейчас отношение мужчин и женщин один к пяти. Ну, какой-то вот такой, вот. А мужчины еще сейчас стали, они уже в голос говорят, я не боюсь одиночества, у меня есть домработница, у меня есть там то, я могу там себе это позволить. Нет, на самом деле ласки, заботы и домашнего уюта хотят все, и женщины, и мужчины одинаково. И говорить о том, что это женщины хотят замуж, да нет, мужчины точно так же хотят просыпаться в теплой постели, заниматься по утрам, утренним сексом, пить горячий кофе, кушать вкусный завтрак, это нормальное, естественное состояние человека. это… без этого, наверное, не получается. Скажіть, як все ж таки, якщо вже якийсь етап стосунків дійшов до такого, що? Запропонована рука та серце, і ось ця підготовка до весілля вона може бути як своєрідним іспитом на, на те, що будуть далі стосунки продовжуватись чи ні. Як потрібно жінці себе вести у цей період? Як ви вважаєте, хто які обов'язки повинен розподілити між собою у підготовці до весілля, щоб воно було гармонійно і. и залишило добрые воспоминания про себе. по этому поможет. поводу, сейчас на две секунды, по этому поводу есть два потрясающих фильма. Один называется «Свадьба», а второй называется «Рассказы». Там есть первая часть о а том, как не надо готовиться к свадьбе. А по поводу остального может рассказать Настя более подробно. Я думаю, что, во-первых, нужно все-таки сесть и договориться, кто из них что хочет, как они себе представляют друг другу ну, свадьбу. Потому что у мужчины одни понятия, у женщины, как правило, другие. Ну, а вообще моя рекомендация лично обратиться к профессионалам свадебному. Во-первых, это сэкономит время, это сэкономит деньги. Просто есть стереотип о том, что свадебное агентство – это большие деньги. На самом деле, раскроет, раскрою тайну, нет. Это экономия нервов, это экономия денег, это счастливая свадьба, где девочка и мальчик почувствуют себя в сказке, в своей сказке, о которой они заранее договорились. Какие тенденции сейчас существуют у весельной индустрии? Взагалі. Чи, чи досі люди такі роблять весілля масштабні, щоб все ж там ходило ходуном? На самом деле не всегда. Все зависит от типа людей. И, как правило, сейчас больше стараются скрыть от глаз. И, скажем честно, очень много тенденций, которые вот есть в прошлогодних и новых, они стараются от них отходить. Поэтому не всегда то, что в моде и показывают по телевизору, пишут в интернете и делают на свадьбах. Кожного человека підбирається індивідуальна в тематике, по по запросу. Дякую. Скажіть, якщо конкурсантка ніколи не була заміжня, вона не дуже вірить, що в неї ну, щось колись станеться добре у цьому плані. І приходить ще одна конкурсантка, яка була заміжня декілька разів. В обох немає віри. что будет что-то краще. Как вы с ними работаете? Ну, Во-первых, то, что Катя уже озвучивала, что на каждом курсе у нас присутствуют психологи. Они там э, для того находятся, чтобы, Ну, возможно, проблемы на работе, возможно, проблемы в семье. И они будут убивать этот в них стереотип. Э, и они смогут поделиться, естественно, но они смогут найти проблему. Почему так? То есть прежде всего мы ищем проблему, а потом уже будем доносить информацию, почему важно выйти замуж, как и важно ли этом этой девушке выйти замуж сейчас, Катя. Ну, слово замуж, э, брак, э, все-таки я за создание полноценных, крепких, гармоничных союзов, а называется это замужем, называется это браком, э, это уже на выбор и э, Понятно, что женщина, которая никогда не была замужем, и женщина, которая была замужем несколько раз, у них по-разному эта вера, <laughs> по разным векторам идет. Но если они приходят на этот проект, значит, они верят. Может быть, не хватает уверенности в себе, может быть, не до конца есть вот тот вот момент, который нужно тоже дать женщине, что бывает по-другому. Просто давай попробуем посмотреть на эту ситуацию по-другому, давай попробуем развернуть, давай попробуем расширить рамки, давай посмотрим на тебя со стороны, давай, может быть, как бы разберемся все-таки, какого мужчину ты хочешь, и вот насколько он вообще реальный, этот мужчина, которого ты хочешь. <рес�е> <ресэн> Дякую вам. В нас есть еще один звоночек, давайте послушаем. Это последний звонок, потому что в нас осталось очень много времени. Говорите, вы в прямом эфире. Алло. Доброго ранку. Добрый день. Я хотел вам задать такой вопрос. Вот я с одной женщиной прожил 10 лет. У меня есть дочка, маленькая была. Вот. Ну мы как-то ездили, купались в Ильичевске. Вот. Потом эта девочка чуть не утонула. Я ее спас. И прожил я 10 лет. И в эта точка маму, чтобы меня выгнали. Я все делал и ремонт квартиры, и никогда в жизни с ней не ссорился. Все было, ну, просто прелесть. Вот. И вдруг одно прекрасное время у меня вытворили зимой прямо на улицу. Выставили, я спрашиваю, ну, зачем же ты так делаешь? Я что, тебе плохого что-то сделал? Ты был мне нужен для того, чтобы только сделать мне хорошо в квартире, все, а потом ты мне не стал нужен. Вот как и такими женщинами расцениваете? — Дякую вам запытание, драматичность. Да, на самом деле у меня есть такая же еще одна история из личного опыта. Да, это на самом деле существует, как бы женщины бывают разные. Но вот вам бы хотелось от души искренне пожелать не связывайтесь просто с такими женщинами, вот, потому что на самом деле женщина, когда ее что-то обижает и ранит, она же хочет сделать еще больнее. Поэтому как бы начинаются разговоры о том, что вот а ты вот мне нужен был для этого или там еще для чего-то делают мужчине автоматические комплексы, у мужчины начинается боязнь вообще всех женщин, которые окружают. Жизнь она же разная. кто-то называет ее полосатой, бело-черной, кто-то фиолетовой, кто-то как парадуги по, по ней гуляет. У каждого свой выбор. Данный звонок и вот данная история она не единственная и это не исключение из правил. В жизни бывает разное. Что хочется пожелать искренне молодому человеку встретить ту женщину, которая не то что никогда не выгонит, а наоборот даже в дождь на улицу не пошлет. Дякую, Настя. Чи можете прокомментировать, якось? Наш ну, я согласна с Катти, то, что, во-первых, это было больше использование, чем какая-то любовь. Потому что, как правило, обида, ну, если девушка-женщина любит, то обиды можно обсудить, обговорить и простить. Дякую вам дуже, що завітали до нас. У нас, на жаль, не залишається часу ще поговорити, тому що з вами можна говорити дуже довго на цю тему. І я нагадую нашим телеглядачам, що у нас в студії були Анастасія Гавріна, автор та організатор проекту Вайф та Катерина Рибальченка, тренер проекту коуч.